Приветствую вас, друзья! Сегодня 234 день моего бегового челленджа. Ночь. Но это было логично, потому что сегодня была поездка в больницу, в Тарту ездили с ребенком. Там ничего страшного, все плановый осмотр просто. Погуляли там. Очень интересный центр, такой с научным уклоном и в то же время развлекательный. Находится в Тарту. Ага, называется. Очень интересно. Ребенок в восторге, да и мы тоже. В общем, день получился богатым на разные эмоциональные всплески и классным в плане путешествия. Все остальное также на уровне, так что на пробежку оставалось мало времени и сил. В общем, в последнее время как-то мало и вяло. Ну ладно, я думаю, все в итоге соберусь силами и все будет хорошо. Главное, что я не откладываю пробежки, которые можно сделать сегодня на завтра. Увидимся в следующем ролике.